Шалом. Недельная глава Бехукатай. В этой недельной главе говорится, если он беден и не в силах заплатить по оценке, которую Тора определяет именно по полу мужскому, по возрасту оценка такая и такая перечислена в недельной главе. И если он беден, то именно указывает, что и как может он принести. Потому что в недельной главе мы читаем Тазрия, где говорится, если женщина родила младенческого пола или женского и после очищения должна принести именно жертву, то если она из семейства бедного, то она может принести голубь. Мы видим, что есть семь частей закона Божия по отношению к бедным, где говорится в Торе прямо, что нищих всегда будете бедных иметь. И Ешуа Машаха подтверждает эти слова, потому что 1 Царств 2 главе 7 стихе сказано, Бог делает богатых и нищих. Поэтому всегда будут богатые и нищие, поэтому есть заповедь такая по отношению к бедным. И вот я хотел бы говорить о этой заповеди, что именно где сказано оценка должна быть для бедных, и если они не могут принести из крупного скота, сказано в недельной главе зря, пусть она принесет голуба, то есть то, которое в состоянии купить и принести в жертву. Но однако мы видим в Луки 21 главе Ешуа показывает, что бедные могут принести еще более жертву, нежели именно богатые, которые приносят жертвы от избытка, именно потому что в них много еще есть капитала, денег, поэтому могут крупного скота принести. Но бедная вдова, которая положила в храме две эти лепты, это было ее полностью то его состояние, которое имела, то есть она отдала все, что имела. Поэтому ее возвышенная жертва, жертва бедности, она возвышена, нежели жертвы богатые, которые ставили свои жертвы с эгоизмом. Она ставила эту жертву именно в алтуристическом именно способе, то есть отдала все, что имела. Поэтому сегодня очень важно, Писание Танаха перечисляет по отношению к бедным, и Соломон говорит, кто притесняет, преследует бедных, он хулит Господа. А также Соломон говорит, кто именно не слышит, когда вопиет бедный, о а помощи взывает, тогда и он будет взывать, та же мера отмерится ему, и Господь не услышит его. Также говорится, что кто обижает бедного, и именно посредством этого наживает богатство на бедном, тогда говорится именно Соломоном в Танахе, что так поступлено будет и с ним, и он будет обижен с ним, так поступлен. Поэтому сегодня очень важно обратить внимание на то важный аспект, потому что Танах говорит о Мос, особенно обличать еврейский народ, которые обижали сильно своих братьев, бедных и так далее. Мы видим, что Одно из беззаконий Содома было, за что именно и был истреблен, говорит Иезекиил, 16 глава, 49 стих, ибо было их беззаконие, гордость, пресыщение, праздность. И четвертое беззаконие было Содома, то, что они руки бедного нищего не поддерживали, то есть бедных не поддерживал. То есть в Содоме была такая система, что только тот, который сильный и здоровый, может выжить, а для бедных не отделялось именно финансовые ресурсы и так далее, от государства и так далее, как бывает и сегодня в многих странах, где именно правительство, которое должно для бедных, больных отделять из бюджета, оно этого не выделяет. Поэтому страна благословенна, если она выделяет как это в Америке, и Конституции зафиксировано, и строго это соблюдается, чтобы бедные, нищие, инвалиды были обеспечены тем минимум, который дает для жизни, и Господь благословляет Америку. Мы видим, это очень важно, потому что за это беззаконие был истреблен садом, что руки бедного и нищего не поддерживали. Поэтому сегодня мы видим, как и в школах пытаются собирать деньги, чтобы помогать в Африку, бедным и так далее, как это собирается сегодня, чтобы народ, который может позволить себе, поставил это с охотой и с желанием, как сказано, доброходно дающего Бог любит, чтобы это было не с эгоизмом, но чтобы это было на альтруистическом пути. Поэтому сегодня очень важно о том, чтобы мы были верными Господу в этой заповеди по отношению к бедным и данная десятина, где в семилетии, в третий и в шестой год должны были десятины собираться и давать бедным. Так что дух закона именно в семи частях определяется по отношению к бедным. То есть десятина, когда убирает урожай, оставляет для бедных и так далее. Вот таковых есть семь заповедей в Торе по отношению к бедным. И вот мы видим вновь... Амос обличает ветхозаветнюю общину, жену Бога, которая жена именно бедных из народа обижала. Так в Новом Завете руководитель Иерусалимской мессианской общины обличает эту жену, новозаветнюю общину, что они поступают, презирают бедного, и Яков обличает богатых, что они презрели бедного. Поэтому это очень важно, эти столпы, которые являлись лидерами, которые были знатоки Торы, это Иаков, Петрошим и Иоанн. Yeah. Это три почитаемые за столбов, они мы читаем, когда встретились с Павлом Рабишаулем, мы читаем 2 главе 10 стихе и в 9, то именно они предписали Павлу, чтобы он именно соблюл эту заповедь по отношению к бедных, и написано, Павел свидетельствует о себе, что он в точности исполнял эту заповедь по отношению к бедным и нищим. И книга Деяния описывает, мы читаем, как он собирает подаяние именно и в везет в Иерусалим, то есть с диаспора от сынов, общин сынов Нааха, Павел собирает именно это пособие, деньги, как мы читаем Деяние, 1 глава 29 стих, Римляна 15, 26 то есть их Павел собирает именно десятины, всякие приношения и доброходно приношения, которое по желанию именно общины сыны Ноаха они собирали и Павел приходил, забирал из этих общин и сам лично доставлял бедным в народе святом Израиля. О, как сегодня важно все заповедь, что мы помнили о а именно бедных, как сказано в псалме 41 стихе, помнить, блажен тот человек который помышляет о бедном, да благословит нас Господь, что мы были верными в заповеди по отношению к бедным, и всегда помнили, что сказано Торою, и подтвердил наш мощах Ешва эти слова нищих, бедных вы всегда будете иметь, потому что Господь делает бедных и нищих. Мы читаем 1 царь, 2 глава, 7 стих. Почему это Господь делает? Каждому из нас приходится пройти одно из реинкарнаций Гилгульни Шима, перевоплощение жизни, где мы становимся бедными, как мы именно повелись в этой жизни, и когда мы становились бедными, как мы повелись в той жизни. Это может быть даже в одной жизни и бедным быть, и богатым. Поэтому апостол Павел пишет, что мы научились жить именно как в изобилии, так и в скудости. То есть и в изобилии, и в скудости мы могли посылать бедным, как Тови наставляет именно своего сына в апокрифе книги Товия. Мы читаем, что именно если и не будет в него изобилия, но только мало именно состояние богатства, которое необходимо для жизни, чтобы он не боялся именно и быть малым верным, чтобы из этого малого, что он имеет, не забывал бедным отделять. Да благословит нас Господь, что мы подражали этим святым людям, как раби Ишаль, апостол Павел, который был верный в этом и именно доносил подаяние бедным народа святого Израиля в Иерусалим, чтобы мы также не забывали, отделяли наши десятины для бедных, ибо бедных есть всегда. Даже в Америке мы видим, есть в нужде, где наше семейство высылает деньги, где именно приходит с госпитали, где еще не в состоянии именно покрыть, именно страхование, Ибо операции бывают до полмиллиона долларов, и ребенок ждет очередь длительную. И поэтому с госпиталя организации обращаются ко всем семействам жителям Америки, чтобы они могли каждый лепту свою поставить, и таким образом сможется продвинуть очередь, и может именно операция сделаться раньше для их сына. Поэтому везде, даже в нашей стране, есть нужды. Поэтому не будем забывать, но будем помнить о бедных. Тогда Господь и нас услышит, если мы услышим голос бедных, Господь и услышит нас голос, когда мы будем взывать Нему. Да благословит тебя Господь именно выполнение этой заповеди о бедных. Амин.